Сегодня у нас инспекция зазоров клапанов на мотоцикле Suzuki. И начнем мы с вот этой вот крышечки-заглушечки. Начнем мы именно с нее, потому что мне интересно, выкрутится она или нет. Вообще это проблема. Обычно все эти грани здесь слизываются. И приходится снимать всю вот эту крышечку. Это очень я делать не хочу. Хочу, чтобы все было классно, как положено, чтобы это выкрутилось и все. А выкрутить нам ее нужно, потому что с вот этой меткой мы будем совмещать положение коленвала и через это окно вращать. Коленвал для вращения распредвалов, для замера зазоров клапанов и для дальнейших действий. И мы имеем потрясающее начало наших работ. Вообще изи. Очень легко. Крутилось. Это просто потрясающе. Кривые руки. Вот эти меточки мы будем совмещать с вот этой. Далее мы будем снимать бак. Думал просто откинуть, но для удобства, наверное, буду снимать его. А это здесь еще и то ублюданство на этих гребаных стритах. Вот это вот открути здесь, все открути там, сними это. Здесь я уже накладку эту снял. Вот эти все декоративную дрянь эту всю снимать. Потрясающе. Просто ради вот этого драного дизайна, который довольно-таки спорный, на мой взгляд. Тут еще и херова куча винтиков, всяких болтиков и шайбочек нужно выкрутить, чтобы поднять бак. На спорте это было просто великолепно. Открутил в некоторых случаях один болт здесь с шайбой, либо два болта, на разных моделях Suzuki по-разному. А здесь это просто кошмар. Сняли эти драные накладки, это вот говнище, это, здесь открути, где-то вот тут открути, тут. Короче, меня это просто вымораживает. Стриты — говно, по моему мнению. Официально заявляю. Теперь будем снимать сейчас Airbox. Вот эти вот все 4 хомута фиксирующих на планке впускной. На планке дросселей будем отпускать. Датчик этот сразу тоже снимать. Ну и в общем дальше. И дальше все, здесь отсоединять. Троил, какой Airbox снимать. Лучше же сразу бак сейчас снять. Сейчас все эти мои любимые коннекторы рассоединю. Здесь топливопровод отключу. Там фиксирующую ось выкручу. И все, и бак можно будет снять. Сейчас, конечно, руки мне бензином чуть как-то обдаст. Будет холодно, но не впервой. Сняли, бак сняли, Airbox сняли. Здесь отсоединили все коннекторы свечные. Датчика здесь тоже. Тоже сейчас отсоединим все катушки зажигания. Вынимаем. Свечи можно не выкручивать, насколько я помню. Так. Ну и дальше будем снимать крышку клапанную. Итак, рассоединили все эти коннекторы. Мои любимые японские, которые, вечно фиг поймешь, они на сжатие, на отжим или на зацепление работают. Вы поняли, здесь они работают на зацепление, то есть фишка сюда входит и фиксируется вот этой планочкой сверху на чик. Ее, то есть, отгибаем, и коннектор расконнекчивается, рассоединяется. То же самое. Здесь хороший коннектор, легкий, чик, отскочил. Теперь всю эту косу мы убираем. Pair System эту тоже с направляющих вот этих сдергиваем. Довольно-таки легко слезает оттуда. С нее коннектор тоже отсоединили. Вот сигнал тоже рассоединил, потому что вокруг трубки был законнекчен. Все, можно. Тут, конечно, неудобно. Неудобно. Ладно, сейчас, крышку клапанную снимем, потом снимем трубки эти уже с нее. Можно, конечно, и здесь на месте снять их, отодвинуть туда, а потом крышку снять. Я думаю, удобнее будет так, по крайней мере, мне. Здесь накрываем тряпочкой, конечно,
чтобы у нас ничто в дросселе не попало. А далее и в поршневую. Стоит отметить, что у меня здесь ничего не вертелось, не крутилось, не снималось вообще в двигатель. Даже носа не совали. Можно с двух позиций об этом порассуждать, хорошо и плохо, но факт таков. По крайней мере, никто не знающими кривыми руками здесь ничто не наворотил, не облизал, не сломал. Сейчас будем выкручивать все эти болты под шестигранник. Датчик, по-моему, на месте остается, он нам не мешает, он просто к крышке прикреплен. Сорвали мы крышку методом вот такого лайфхака. Немножко по ней побили резиновым молотком, чтобы она со своего места немножко сдвинулась. И потом, упираясь в эту распорку, и тянули поочередно шнурком. И далее мы упираемся в то, во что мы упираемся, блин. Фиг мы ее здесь вынем, придется впуск весь снимать. Очень не хотелось мне этого делать, но похоже, что придется. Опять-таки, на спортах было все замечательно. Открыл все эти потроха, вынул, снял. Ну, конечно, немного неудобно, да, но снятие вот этого вот узла не требовалось абсолютно. А здесь, ну, я не знаю, конечно, может быть, можно вывернуться, как-то ее выдернуть отсюда. Это окей. Но потом как вставлять, вот в чем вопрос. Прокладка где-нибудь перекрутится, порвется, будет вообще прекрасно. Поэтому сейчас задача такова. Через вот эти вот отверстия в раме мы там видим, вон там вдали, винтик, который очень такой длинный. Здесь нужна длинная отвертка. И вот с каждой стороны вот он, такой длинный винт. Где у него там резьба-то? В общем, резьбы там друг на друга смотрят. Как бы показать? Ага, вижу, вот они. Ну, фокус. Вот они. С одной стороны. И с другой стороны нам нужно их отпустить, чтобы разжались вот эти хомуты, которые держат вот эту вот планку дроссельную. Потом, наверное, придется тросы ослаблять и сдергивать с эксцентрика. И все вот это назад сюда откидывать. В общем, жопа. Фокус куда-то пропадает постоянно. Пришлось выдернуть перемычку. Что еще? Тросики отсоединить, отодвинуть все это дело в сторону. И все равно было ни хрена неудобно. Все здесь упиралось то в шланг, то в магистраль проводки. Здесь прям жестко мне вот эта херня вся мешала. Выдергивал, как-то выдернул, я не знаю, короче. Ой, как я буду теперь все это ставить назад? Это будет то еще веселье. Как бы там все закрыто. Снизу не посмотришь, придется зеркало подставлять, смотреть, как пробки распредвалов на прокладке, чтобы хорошо ложились. Здесь пины считать на цепи зеркальцем, конечно, придется, то что тоже здесь все закрыто, ни хера не видно. То есть отсюда даже не посмотришь, не подглянешь. Блин. Задница, в общем, еще та. Но даже несмотря на такие трудности, я все равно рекомендую всем, кому предстоит данная процедура, делать ее самостоятельно. Ничего прям великого, сложного здесь такого нету. Да, у меня по сравнению после спортов, мне это неудобно, мне это не нравится и никогда не понравится. Все неудобно, все нерационально и нелаконично расположено. Вот, но оно того стоит. Старайтесь, чтобы ни во впуск, ни в головку, ни на распредвалы, короче, никуда, чтобы у вас не попал никакой ни мусор, ни тем более песок. Желательно. Здесь все я уже протирал, чтобы все было чистенько. Понятное дело, что стерильно не получится, но нужно все хорошо подготовить и быть предельно аккуратным. Полопался шланжик. Это плохо. Вот так, ну, у нас говнище в каком-то системе PR. Это чистенькое.
не сказал, почему я рекомендую делать все это самому. Потому что уже есть богатый архив опыта, к сожалению, печального, когда, приезжая к официальным дилерам, всякие распиаренные мотомастерские не меняют даже масло. Вы приезжаете поменять масло, приотпускают сливную пробку, закручивают, лишь бы там немножко помокрело. Все. И ничего не происходит. Даже в таком банальном виде обслуживания, самом таком распространенном, вот так относятся к своим клиентам. Не говоря уже о чем-то более серьезном, более специфичном. Ну, как показывает практика, не делают практически ничего. Создают вид того, что делали, что-то там взяли, помазали немножко, приотпустили, призатянули винтик. Все, мы сделали. Если, конечно, хотите провести потом независимую экспертизу и судебное разбирательство, если есть на это деньги, ну, в общем, если есть желание пободаться, то, конечно, можете, да. После снятия клапанной крышки щупом производится замер фактических зазоров клапанов. Для этого в окне вращения метка коленвала дважды совмещается с целеуказательной стрелкой. Совместили, замерили указанную группу клапанов, сделали оборот на 360 градусов, совместили и замерили вторую группу клапанов. Так, чтобы мне выкрутить, то есть отпустить пока что вон тот крайний болт, держащий вот эту постель крайнюю перед шестернями, мне пришлось очень так эквилибристически здесь извернуться, скажем так, потому как отсюда никак не подлезть, трещотки у меня коротенькой нету. И что же делать? Ходил я день целый с этой мыслью. Выдернул заливную горловину антифриза. Аккуратненько ее переместил сюда, внутрь. Она была здесь, снаружи. И вот через это окно, вот так, боком я там отпускал его. Очень такое скверное, так скажем, занятие, если нет хорошей трещотки, которой можно подлезть туда. Вот эту херь, пластиковый этот отсекатель грязи всей, летящий сюда, пластиковая защита. Тоже здесь, я не знаю, как он выносится, радиатор только снаружи снимать, сюда он не вытаскивается. Вот, далее, мне нужно, зачем я сюда лезу-то? Мне нужно снимать распредвалы, чтобы доставать регулировочные шайбы и осуществлять процесс регулировки путем либо замены шайб, если у вас есть замена, либо точить по факту и замерять, ну, высчитывать нужный размер и методом шлифовки подгонять их. Чтобы снять распредвалы, скинуть, нам нужно выставить метку, совместить с целеуказательной стрелкой. Далее здесь, как мы знаем, что один, наоборот, два коленвала, один распредвала. Здесь у нас должны появиться значения на шестернях. На первой 3 со стрелочкой, на второй 2 со стрелочкой. Вот между этими стрелочками должно быть 12 пинов цепи. Вот этих вот 12 осей цепи. Кто не знает, что такое пины. 12 включительно, то есть над стрелкой, над целеуказательной стрелкой, это уже первый. Вот, между ними должно быть 12. Запоминайте, потом это нужно будет выставлять обязательно, не то так и что-нибудь можно нехорошего навертеть. Все запоминаем. Далее. Натяжитель. Ослабляем его натяжение, выкручиваем сейчас вот этот болтик, весь натяжитель можно вынуть. Не можно, а вынаем. Все, скидываем, откручиваем все постели распредвалов, снимаем, вынаем распредвалы и уже там под стаканами поднимаем регулировочные шайбы клапанов. Все демонтировано, все, что нам нужно. Демонтировано. А тут резиночка осталась с постели. Нужно вставить. Да, будьте внимательны, видите? Осталась резиночка с постели, прижимающая распредвалы. Не помню, как правильно называется. Ну, постель это где прям площадь соприкосновения алюминиевой накладки с распредвалом, с шейкой распредвала. Не суть. В общем, снимаются изначально
натяжитель мы ослабили, выдернули. Снимается в следующем порядке справа налево. Скобы эти постели. Сначала самая крайняя, на которой стоит успокоитель цепи. Да, потом ослабляются эти две, ослабляются поочередно, ослабляются до тех пор, пока они совсем болтаться не станут. Болты полностью выкручиваем, потому как если ослабить одну, будет держать другая, у вас зажмет сразу другую, может и повести, ну, в общем, неправильно так делать. Ослабляем постепенно, потом их аккуратненько сдергиваем. Все в таком порядке, в котором лежат, в таком и снимается. Ну, снимается, ставится. Уже заговариваюсь. Первое снимается, ослабляются эти все болтики. Потом вынимаются распредвалы. И распредвалы желательно не перепутать. Ну, во-первых, один будет у нас под датчиком вращения, можно сверить по клапанной крышке. Ну, во-вторых, я не знаю, будут у вас или нет маркировки. У меня бежевый — это впуск, голубой — это выпуск. Вот те цифры, про которые я говорил. 3 и 2. Там будет между ними 12 пинов цепи. Такие вот дела. Замеры зазоров клапанов. Нам потребуется обязательно вот такая таблица, в которую мы внесем все фактические значения, которые имеем. Потом мы внесем фактические значения толщины регулировочных шайб. Отнимем на нужные нам значения, скорректируем. Сдвигается всегда в сторону максимальных значений, максимального допуска, потому что по мере эксплуатации у нас клапанный зазор стремится к уменьшению. Поэтому всегда сдвигаем в сторону больших значений. Делаем регулировку. Носим. Сюда потом при контрольном замере все собираем. Делаем контрольную прогонку холодную. То есть, вращая коленвал, заново промеряем дважды все зазоры клапанов. Вносим точно так же значение. Если все окей, то на этом завершаем стадию. Собираем все и можно ехать. Если что-то не окей, то опять-таки по аналогии все высчитываем, корректируем и так до корректных значений. А вторая табличка, но у меня так не очень корректно отображено. Это у нас при каком положении распредвалов меряется какая группа клапанов. Первое — это когда углы направлены друг на друга, с вот этой стороны будут смотреть друг на друга, внутрь, то есть замаркированы те, которые промеряем. Второе положение распредвалов, то есть еще на 360 оборот делаем коленвала и получаем, когда у нас Викторией вилочкой такой расходятся углы и выступы распредвалов здесь, то есть в две стороны друг от друга. То смотрели у нас внутрь, а теперь в две стороны наружу. И промеряются вот следующие группы клапанов на вот этих цилиндрах замаркированные. Еще я уже снял все, так как руки в масле были грязные. Если мы не смогли подлезть к какому-то клапану, промерить его зазор, так когда постели мешают, там все мешает, все упирается. Может быть такое, что очень неудобно было. Целый ряд может быть факторов, почему не смогли промерить корректно. Я везде промерил, ну, допустим, вот в этих средних группах я сомневался. Может быть, я сильно протолкнул, может щуп на излом пошел, примерные значения внес. Далее, когда мы скидываем распредвалы, здесь у меня стаканы уже сняты, но когда стоят стаканы, мы на ощупь можем попробовать, насколько плоскость стакана углублена в посадочную эту емкость. На ощупь. Раз, два, это очень хорошо чувствуется. Ну, если у вас прям руки не закостенелые. И уже на основе значений и вот этих тактильных ощущений можно сделать определенные выводы. Я, допустим, сделал вывод, что я к этому не мог подлезть. Здесь был зазор 0,20. Я промерил здесь, вроде как тоже 0,20. Потом тактильно сравнил. Да, то же самое, значит 0,20. На основе этих данных я и буду делать корректировку. Это ни в коем случае не экспертное такое мнение, это просто такой лайфхак, совет, дополнительная мера предосторожности, дополнительная мера измерения пальцем. Открываем пациента, ничего сюда не попало. И уходим на замеры шайб клапанных.
регулировочных шайб и последующую корректировку. Так выглядит процесс подгонки шайб под нужный размер. Здесь у меня уже верхний ряд готов. Половинка этого ряда, шлифуется это. И еще 3 штучки. Пальцы уже натер. Рекомендую делать именно вручную, чтобы не прощелкать и не сточить больше, чем нужно. И чтобы не сточить наискось. Конечно, самая трудозатратная процедура, но самая качественная в данном случае. Завершение данной процедуры ваши пальцы будут выглядеть еще красивее, с таким фиолетово-лиловым оттенком. Это ничего, это норма, это модно, красиво. Жаль, ненадолго. Пока здесь стояли распредвалы, тут же шестерни, накинута была цепь на них, то есть все было в собранном виде. Я замерял зазор клапанов на переднем цилиндре, впускные клапана на переднем цилиндре. Вот таким щупом, вынутым из общей обоймы, 0,10 мм, 0,1 мм. Ну и вот я замерял, и как-то он у меня выскальзывает с рук и чудесным образом падает туда, в это сквозное отверстие, в ту нишу магистрали цепи. Ну и как бы я смотрел, заглядывал всевозможными методами туда. Ну, ничего не было видно. Думал, может, куда-то к этой стенке прилип или каким-то образом он где-то застрял в верхней части. Нифига. Снял валы же уже, все, уже отрегулировал. Шайбы скорректировал их значение. И даже, короче, при снятых распредвалах не видно ничего, абсолютно нет. Я и магнитом там ерзал везде за натяжителем. Ну, нету нигде этого драного щупа. Это еще не он, это другой. Пришлось снять вот эту крышку. Смотрел я здесь. Ну, нету нигде вообще, ни там, ну... Во все возможные щели я уже эндоскопом залез, вон с ноутом. Абсолютно нигде нету, не могу его найти. Ну, что думаю делать? Не знаю, что делать, куда он мог там деться у меня вообще, я ума мне не мог приложить. Думаю, ну, поерзаю другим щупом здесь, по низу, вот в этой щели. Думаю, ну, мало ли, может, мусор какой-нибудь или что-то. Ну, и я там провел пару раз. Слышу, что-то, сука, звенит. Хорошо. Начал эндоскопом светить туда-сюда, и вон она, эта сволочь, торчит. Я уже вот его проволокой подцепил, проводом. Каким-то хреном он упал за шестерню вдоль цепи. Короче, вертикально уткнулся. Здесь еще такое, ну, углубление, я не знаю, или сквозной там канал, уходящий в поддон. И вот он вертикально, мимо шестерни, каким-то неведомым методом стал туда. Пока я его тут ловил, это тоже был довольно-таки цирковой номер. Спасибо, на эндоскопе светодиоды есть, короче, светить есть чем. Фонариком вообще, ну, он туда не светит, невозможно, не подсунешься. Вот я поймал эту сволочь. В принципе, уже можно даже щипцами будет подлезть. Магнитом сейчас он не цепляется, то есть он плотно, магнит сюда засовывается в такой щуп магнитный, но он там очень плотно засел. Поэтому сейчас, вероятнее всего, я его буду пытаться пинцетом оттуда и сюда наружу вытянуть. Это просто чудесно, блин. Сейчас я буду чудо-проволочкой вот этой пытаться его там зацепить, сволочь эту. Не знаю, видно будет или нет. Получится ли у меня это или нет. Иди сюда, сука. Ага, да. Сволочь ты такая. Гаденыш. Скотина. Ну, хоть вынул, блин, а то я вообще уже не знал, что делать дальше. Ну что, 0 градусов за бортом, холодно. Вчера я пытался сюда залезть, но только руки в маслице окунул, сразу понял, что ничего не получится у нас. Не наживить, не подтянуть, блин, не выставить. Пришел только шайбы и колпаки поставил.
стаканы клапанные. Вот за что я говорил, что можно вот так тактильно определить, есть у нас сильное расхождение по зазорам клапанов или нет. Ну, примерно это чисто так. Если вы какой-то не смогли достоверно замерить, на ваш взгляд, то таким методом по бортику по вот этому можно попробовать примерно оценить. Опять-таки, это не является конечным источником для определения зазора. Скорее так. Дополнительная фича. О, что, все. Натяжитель я вчера воткнул. Да, по натяжителю забыл показать, что мы считаем количество зубцов, на которые он был выдвинут. Мы же здесь вынули гайку, которая фиксирует пружину. Мы вынули, и там натяжитель был выдвинут на 5 зубцов. Вот мы считаем эти 5 зубцов. Потом, ставя распредвалы, накидывая цепь, выставляем метки. Притягиваем постели, чем я сейчас буду заниматься, показывать не буду, потому что, холодно, руки в масле, постоянно протирать, телефон брать, времени нет. Вот, распредвалы, цепь, метки, постели наживляем, и я буду, например, делать отверткой, отсчитывать количество щелчков, на которые был выдвинут, плюс еще, наверное, на пару щелчков выдвину сильнее, потому что, это такая маленькая проблемка с этими натяжителями, пружина постоянно просаживается, и он, слишком поздно выдвигается на дополнительные щелчки по мере растяжения цепи. То есть лучше бы заранее, потому что все уже приняли за норму, вроде как нормально, но гремит да гремит, там на холодном бывает. Некоторые начинают менять все там заново, особо надолго этого не хватает, все равно из-за того, что пружина просаживается, натяжитель немного позже выдвигает каблук, который упирается в эту успокоительную эту планку. Все. Буду пытаться сейчас ваять все это. Я здесь все поставил на место. Из-за этого гребаного щупа тут приходилось все разбирать. Вот, не забываем, что мы выставляем метку вон ту. Я чуть-чуть не догнал. Сейчас надо вперед чуть-чуть прогнать, чтобы совпадало с целеуказательной стрелкой. Вон та меточка. И здесь распредвалы, положение 3-2, между распредвалами 12 пинов цепи. Закинули распредвалы, накинули цепь, 12 пинов между двоечкой и троечкой. В 100-й раз повторяюсь и еще 100 раз скажу, потому что это очень важно. Закидываем постели, принаживляем поочередно, аккуратненько. Вот. Это очень долго будет, все вот эти постели. По чуть-чуть, крест-накрест, зигзагообразно. Накинули, наживили, притянули. Вставляем пружину натяжителя и болт. Он там отщелкивается. Я отверткой отщелкивал постепенно. Вы можете так. Каждый сам смотрит, как, что и почему. Дальше делаем холодный прогон. Берем головку, трещотку и очень аккуратненько, медленно вращаем за вот этот болт коленвала. Все вращается очень плавно, никаких там ни рывков, ничего быть не должно. Делаем оборот, делаем второй оборот, опять считаем метки, что у нас все, ничего не перескочило, все у нас четко. 12 пинов между двоечкой и троечкой на распредвалах. Повторно протягиваем уже основательно, максимально затягиваем. Желательно, конечно, ничего здесь не сорвать, не додумайтесь. Опять выставляем меточки там в 2 положения распредвалов, когда кулачки смотрят друг на друга и наружу вилочкой Виктории. Делаем контрольный промер. Если у вас что-то не лезет, проверяем расчеты. Если щуп, который должен залезать, не залезает, проверяем по табличке, в которую мы вносили значение, корректировали по ней значение шайб. Если вне допуски, значит что-то не то, может быть вы ошиблись. Заново все разбираем, все это выбрасываем, натяжитель, в общем все в обратном порядке. Корректируем опять значение шайб и опять собираем в той же последовательности. Но если вы все вымерили четко, основательно, все классно, у вас все должно примерно быть в допусках. Даже если где-то вы там по корректировке шайб подгоняли совсем под максимальное значение, допустим, выхлоп под 0,30, а у вас не лезет 0,30, а 0,25. Нифига страшного, в допуске все окей, вы скорректировали правильно, можем собирать дальше, потому что может что-то не обсесться немного, может небольшая погрешность быть, естественно. У вас там будет не 0,30, 0,30 не пролезет, а будет 0,29 или 0,28.
Главное, что в допуске. Фу, надеюсь, понятно объяснил. Надо собирать, потому что спешу, короче, блин. Чем ближе к вечеру, тем холоднее. У меня тут крышечка, все готово. Здесь все обезжириваем перед тем, как ставить. Здесь точно так же под прокладкой все обезжириваем. Прокладку, но не ацетоном, а спиртом обезжириваем. Вот эти все места посадочные. Здесь резиночки тоже все. Все места соприкосновения резинок с металлом обезжириваем перед установкой крышки. Что еще не сказал? Вроде бы все сказал. Да, не додумайтесь никто никаким шуруповертом или чем-то автоматизированным крутить вот это вот. Иначе ничего хорошего из этого не получится. Что при установке цепных меток, что при проверке правильной установки распредвалов и зазоров клапанов. Так как, если вы неправильно накинули метку, там что-то перепутали метки, допустим, с меткой на болту, следовательно, распредвалы, фазы у нас неправильно выставлены. Мы вращаем все медленно, аккуратно. Если слышим тук, чуть-чуть возвращаем назад, повторяем тук, значит, у вас клапан упирается в поршень, значит, вы что-то намудрили. Проверяем все. У меня когда-то такое было, я перепутал целеуказательную стрелку, перепутал с какой-то другой там царапиной. Она очень явная, такая ровная была. Выставил все собрал и думаю, блин, да что такое? Я раз прокручиваю, а оно тук, ну, очень хорошо слышно, не нужно энергично там крутить, все очень плавненько, трещоточкой, трык. И он так тук. Блин, думаю, да что за фигня? Оказалась такая банальная, простейшая ошибка. Но все фигня, все приходит с опытом, со всеми бывает. Если такое случилось, не расстраивайтесь, не спешите. Если пропало настроение, лучше отложите. Потом заново с холодной головой все четко, в удовольствие соберете. А главное, правильно и надежно. Все, буду собирать дальше. Так, путь, которым мы достигли данной стадии. Воткнули валы. Втыкая валы, постели распредвалов обязательно промазываем маслом. Шейки распредвалов тоже прям пальчиком, маслом, чтобы никакой песчинки, ничего там такого не было. Вставляем, накидываем цепь, все по меточкам, закидываем постели, прокручиваем, проверяем, все окей. Натяжитель же, да, там все не забываем. Все, контрольно все протягиваем, зазор у нас все окей. И плись. Накинули эту драную крышку. У меня получилось так, что я ее всовывал, прокладка выпала, прокладка легла на плоскость головки, пробки я повставил, полуовалы, полукольца, резиновые пробки, короче, поняли, да? Просунул туда крышку, заскочила, вот здесь жгуты эти драные, магистраль проводки, очень жестко отгибая. Оттуда через щель с задней стороны смотрел, чтобы прокладка попала в крышку. Все четко зафиксировалось везде. Тут зеркальцем, эндоскопом везде смотрел, чтобы паз прокладки хорошо попал в паз в крышке. Потом затягиваем все эти, наживляем опять-таки в зигзагообразном порядке 6 шестигранных болтиков. Притягиваем. Все коннекторы соединяем здесь, все, которые перед этим рассоединяли. Горловину, да, я назад просунул. Ясно, да? Систему PR назад поставили. Все это сначала там на направляющие надевается. Потом сюда шланжики, они очень легко наскакивают здесь. Естественно, подключили коннектор к ней. Косу проводки тоже всю прокинули. Катушки вставили, подсоединили. Тросики назад. Сначала присоединяем тросики, вставляем. Фиксируем их здесь, а потом всю вот эту впускную рампу. Чик. Надеваем плотненько, чтобы она там села. О, это что? Это воздухан идет. Дальше. Через отверстие в раме. Все там подтягиваем, чтобы кольца эти фибры постянули. Мембраны, которые фиксируют впускную рампу. С одной стороны, с другой стороны, чтобы вот эти, где они там? Да, вот, чтобы вот эти, вон те, блин. Не видно. Ну, в общем, плохо видно, чтобы они почти сошлись. Ну, центром у нас является вот эта штучка. Или на рампе вот здесь мы видим. Вон они, да. Чтобы они примерно на одинаковом расстоянии были, ну, симметрично по отношению к вот этому центру. Отцентрировали их. Все, коннекторы все присоединили. Да, здесь присоединили коннекторы, естественно. Дальше я сейчас уперся в то, что я не могу вставить вот эту распорку. Наверное, из-за того, что холодно, не знаю, миллиметра, наверное, 2 так
Не влезает. Оно-то и вылезало плотно. Прям выскочило. Вставить сейчас не могу. На этом, наверное, я на сегодня все завершу. Завтра, наверное, на солнышко выгоню. И тогда уже вставлю распорку эту. Потом воздухан. Подсоединяем воздухан. Накидываем бак. Присоединяем бак. И все, можно тестить. Да, не забыть обязательно, конечно, закрутить вот эту пробку, через которую мы вращали коленвал. Вот, на сегодня пока все. Пойду греться. Отогрелся, распорку вставил и на следующий день отправился тестировать. Результат отличный. Жаль, покататься осталось всего несколько дней. Ноябрьские морозы позади, а в декабре нас ждут 0, +5, дожди, туманы, слякоть. Выезжать в такую погоду я смысла не вижу. Я желаю вам хорошего межсезонья, замечательного настроения и с наступающими зимними праздниками.